Ну не знаю, может быть действительно земля маленькая, а может... Хотя давайте обо всем по порядку. Покупал я тут в ЖД-кассе билеты. К окошечку очередь небольшая, а рядом справочная железнодорожная. Но главное не это, а то, что по всей привокзальной площади и вокзалу из этой справки через динамики объявление идет. Типа, если вы не встретили родных и знакомых, вы можете обратиться в справочную для подачи голосового объявления. Это я к тому, чтобы вы поняли, почему этот мужик появился. Нормальный такой мужик, лет под 60, с пьяной искоркой в глазах и с большой дорожной сумкой. Подождав, когда у окошка справки освободится, он подошел и задал вполне резонный вопрос. «Девчина, это ты, что ли? Тут кликнуть кого надо можешь?» Девчина лет 25, но ты немного обиделась, и даже через стекло было видно, как губки поджала. Но работа есть работа. «Объявление дать хотите?» – спросила она. «Ну, ешь твою медь, его самого». «Вы кого-то не встретили?» «Да никого не встретил. Домовой поезда еще 7 часов, а никого и не встретил. Ты бы кликнула, а?» «Говорите фамилии». «Ну так это...» Мужик на секунду задумался. «Кликни Сашку Варфоломеева. Или нет, лучше Ритку Матяш. Ух, добра баба, заводная. И напередок слаба», добавил он немного тише, но все расслышали. При этом он оглянулся, и в его глазах явно читалась какая-то интимная ностальгия. «Такие подробности меня не интересуют», – строго произнесла девчина. «Так ясен пень, тебе-то оно к чему? Ты вон какая красавица. Небось, с работы идешь, очередь провожающих выстраивается», – встрепенулся от воспоминаний мужик. Девчина немного зарделась, но комплимент приняла. Поэтому спросила уже помягче. «А поезд какой нужен?» «Да нахрена мне тот поезд, железяка долбана!» — опешил мужик, обводя окружающих людей непонимающим взором. «Я ж тебе говорю, человека мне надо. У меня ж водки полный редикюль. А встретить кого знакомого не могу. А мне тут вон еще сколько торчать». «Они на каком поезде приехали?» — немного подкорректировал вопрос девчина. «Да каб я знал, разве я тебя пытал? Сам бы встретил». Опять не понял мужик. «Так они приехали или нет?» Комплимент, видимо, еще действовал. «Так от кель я знаю. Может, приехали, а может и не. Ты кликни их, а там посмотрим». «А вообще они должны были приехать?» Девчина явно обладала ангельским терпением, но начала что-то подозревать. «Даш, говорю, не знаю. Я их, почитай, уже лет 20 не видела, а то и больше». «Ну, тогда вы просто выкинете деньги на ветер», — поняв, что к чему, подвела итог девчина. «Да? И что ж теперь делать?» — сник мужик. «Ну, вам виднее. А знаешь что? Давай мы так кликнем. Пусть те, кто меня знают, сюда подойдут. Я их тут буду ждать». «А вы думаете, вас многие знают?» — поинтересовалась девчина. Девонька, я ведь весь бывший Союз вдоль и поперек по молодости прошел. От Украины до Сахалина, от Якутии до Китая. Наверняка кто-нибудь дознает». «Ну, давайте вашу фамилию». Через минуту из динамиков разнеслось. «Просьба к тем, кто знает Юрия Кожемяка, подойти к справочной ЖД вокзала». Мужик в это время стоял немного в сторонке, а еще через минуту интерес у всех к нему пропал. У меня, кстати, тоже. И вспомнил о нем только когда раздались крики. «Юрец! Толян! Сколько зим, сколько лет, вот так встреча!» И так далее, плюс жаркие объятия и похлопывания по спине. Еще через пару минут эта парочка, все так же осматривая друг друга, похлопывая, выкрикивая и позвякивая редикюлем, то бишь дорожной сумкой, удалилась из кассового зала. Вот я и думаю, или действительно земля мала, или мужик в своей жизни поездил, походил немало. Ну да ладно. Главное, теперь вы знаете, что делать, если вам одиноко на чужом вокзале, а для тех, кто знает Юрия Кожемяка, сообщаю, что он, видимо, из Москвы уже уехал. Хотя, судя по его редикюлю, черт его знает.